Воля – это выбор. Бог не посылает человеку испытания, с которыми он не может справиться. Не посылает. Когда человек говорит, у меня нет сил, все, опуская руки и валюсь, это его личное решение. На психологическую тонку человек может удержать всегда. Не существует обстоятельств внешних внутренних, которые могут заставить нас сдаться. Сдаться – это всегда выбор. Не сдавайтесь. Не сдавайтесь. Давайте будем среди тех людей, которые не сдались которые пробежали сначала сколько могут, а потом сколько нам.